предательного комплекса номер 19. Наш медиаобразовательный проект «Вестник мечты. Новый формат», который я уже представлял в предыдущей конференции, и сегодня я, может быть, буду немножко другие акценты делать в этом смысле. Значит, совершенно верно говорят наши коллеги, что в школе нужен предмет. Нужен предмет на постоянной основе. То есть, причем непрерывный курс, начиная с младшей школы и заканчивая старшими классами. Никаких средствах здесь не может быть и речи, поскольку мы столкнулись с той печальной реальностью, которая переживает сегодня Украина. Все-таки получается так, что мы опоздали с медиаобразованием. Мы отстали по медиаобразованию от Европы на 30-40 лет. Говорили, что от России мы опоздали на 10 лет, но теперь получается, что мы опередили, и на самом деле это не так. И буквально вот хочу представить вам наш опыт, опыт нашей школы, наш проект «Республика мечты» новый формат. Функционирует с 2008 года как приоритетное направление деятельности детско-юношеской общественной организации «Республика мечта». С какой целью мы реализуем эту деятельность? Создание эффективного медиаинформационного пространства для формирования экологической и медиа-информационной культуры учащихся 5-11 классов. В основном мы ориентируем нашу деятельность на эту категорию учащихся. Ну и э, в 2014 году начался процесс трансформации нашего проекта в школьный медиахолдинг. На сегодняшний день мы себя позиционируем как первый в Украине школьный медиахолдинг. Почему мы так громко называемся? У нас каждый класс имеет свои средства массовой информации. Печатное издание, онлайновое издание. И э, то есть ведется работа, каждый класс является центром медиаобразования. В каждом классе есть свой медиапедагог, который э, выполняет определенные задачи, о которых сегодня мы так много говорили. Поэтому вот, э, конечно, основная наша идея э, это практика, практический компонент, это медиатворчество детей. И через медиатворчество дети получают медиакомпетенции и медиаграмотность. Конечно же, мы реализуем юридическую подготовку, участвуем в эксперименте всеукраинского, пробуем факультативный курс медиакультура, но я считаю, что все должно быть в комплексе, что как бы, любая деятельность, будь то академическая или вот такая вот не школьная, не классная она является фрагментарной. То есть вы должны объединять усилия со всех сторон. Только тогда можно ожидать такого то эффекта. Ну, ожидаемые результаты, это насколько вот у нас получается. Мы все эти процессы отслеживаем, постоянно мониторим и вот надеемся, что у детей будет отказ от предословного контента, соблюдение этических норм в сети, предположим. Адекватная оценка чужих метеоритекстов, критическое восприятие реали реалий глобального информационного пространства. Какие показатели можно назвать? Очень кратенько, <клес> вот я уже говорил, 20 перед коллегией на данный момент. Значит, на портале каждый класс создает свой контент, каждый класс, это медиаобразовательный центр, вы можете зайти на наш портал Школьной Прессы и посмотреть, наш сайт получил на сегодняшний день около 1 миллиона просмотров, то есть очень высокая посещаемость. В основном это, конечно, наши школьники, их родители, учителя, но и много очень коллег посещают и уделяют нам внимание. Ну, работали дети в разных модулях, Какая мотивация? То есть всегда первый вопрос для любого учителя, то есть какая мотивация детей, почему они это делают, почему им это интересно. Но ну, мы считаем, что вот конкурсный формат вот этой неклассной работы, где руководители ⁇ это классный руководитель, конечно, это играет большую роль. роль. Поэтому мы каждый семестр подводим итоги, мы награждаем наших детей. Подсчитываем баллы, у каждого участника нашего проекта есть свой банк баллов, у каждой редколлегии есть свой банк баллов, у каждого класса свой банк баллов, ведется подсчет, и э, мы находим там э, как бы призеров, э, составляем топ-10 лучших редколлегий, топ-20 лучших участников, топ-10 лучших медиа-педагогов. Э, то есть Такая работа, я считаю, ну и наши партнеры, конечно же, и со стороны неправительственных организаций, например, Академия Украинской прессы, Всеукраинская экологическая организация «Мама-86», с которой мы очень плотно сотрудничаем. Система образования очень помогает, институт социальной и политической психологии, Национальной академии педнаук, и с бизнесом работаем. То есть стараемся постоянно расширять вот этот вот круг наших партнеров. Очень большая работа проводится по обучению и учителей, и учащихся, тренинги, консультации. У нас ежегодно проходят конференции ученические, когда дети выступают с докладами, рассказывают о своих достижениях, делятся своими трудностями, обмениваются опытом. Значит, конечно, очень большое значение имеет онлайн-работа. То есть то, что, я считаю, должно особенно активно развиваться. Почему? Потому что вот когда ребенок может в выходные дни, вечером, в свободное время обратиться за помощью, получить онлайн-консультацию по тому или иному вопросу, и касающийся технологий, медиа-технологий, касающихся любых каких-то проблем, трудностей, связанных с этим. Это очень важно. Это обязательно такой сервис. В каждой школе нужно создавать и развивать. Ну и, конечно... Правильно здесь говорили, правильно говорили коллеги, что медиапедагог и его медиапедагогические компетенции наставников это большое значение имеет. Поэтому у нас, конечно, особенно активно во время каникул мы проводим семинары, мы проводим различные консультации, мероприятия, когда мы обучаем наших медиапедагогов. То есть мы пытаемся это делать сами. Наши медиапедагоги обучались и в летних школах, академиях, Украинской прессе, и на семинарах, которые организовывали, и в Запорожье, в Днепропетровске, там в соседних регионах. То есть очень активно ведется работа, это очень важно, потому что правильно было сказано, что учителя, например, если учитель компетентен, если он понимает цели и задачи, если он знает средства, формы работы, то тогда можно выходить на какие-то результаты с детьми. Мониторинг, оценка, нацеливаем наших медиапедагогов на самоанализ чтобы они анализировали свои достижения. Но и для этого все открыто. Вы можете зайти, посмотреть э, аккаунт той или иной газеты того или иного подразделения нашего медиаобразовательного проекта. Очень интересная форма работы сегодня упоминали медиазнайку. Мы на базе этой медиазнайки сделали реальную игру, провели, даже две уж игры провели, медиабитбанк. Вот, и есть полные отчеты. Кстати, в этой презентации, вот ссылки все, если вы возьмете эту презентацию, то вы сможете посмотреть все эти э, значит, э, ролики на YouTube. У нас больше тысячи роликов. Вот очень важный момент, что мы э, привлекаем детей через экологические проекты к медиаинформационным. Это очень важно. Почему? Потому что когда мы говорим детям, что вот, э, уйдите из компьютера, прекратите играть в игры. Там, это опасно, там контент, там и так далее. Дети не понимают, почему они должны уходить оттуда, где им интересно и комфортно. На это так, как говорить. Поэтому мы ставим перед ними реальные задачи. Мы изучаем окружающий мир, мы смотрим, какие проблемы есть вокруг. Особенно легко и для нас это актуально, как для экологической организации, именно проблема экологии. Поэтому вот э, у нас целый ряд проектов. Мы пролистаем сейчас очень крупный, ширеорганичный «Экология в тарелке». Учителя создают свои значит, уроки авторские, и мы создаем вот такие сборнички уроков. Вот э, вода очень интересный проект, сейчас идет в «Будущее без непригодных пестицидов». Оказалось, что это ну, крупнейшая проблема для нашего региона, для ФБР. и не только. Для многих-многих областей Украины ну и наши экологические марафоны. И через это все дети создают свои медиатексты, они создают ролики, социальную рекламу, они создают плакаты, билборды, они создают какие-то макеты листовок. Все это оценивается, все это находится в конкурсном формате, и поэтому им это интересно. Просто заваливают нас своими проектами. Поэтому ну, ну во всяком случае, вот очень интересный проект уже в не мире когда дети на камеру читали стихи, призывали э, Украину и э, ну, как-то решать, решать проблему военных действий, и дети читали стихи миротворческую поэзию. Это очень интересный проект, и там на Ютубе, там, по-моему, 20 или больше даже роликов, когда дети с экрана, и маленькие, и старшие, читают стихи миротворческую поэзию.